Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж. А мы продолжаем. И сегодня мы поговорим на тему, реально очень многих интересует. Каждый день эту тему мне вопросы задают в комментариях на ютубе, так просто часто спрашивают. Гранта поршня, гранта шатуны, приора поршня, приора шатуны. Чтобы поставить их на вас, уже там в классике их тулят. И сегодня я вам расскажу о всех нюансах, стоит их ставить, не стоит ставить. И вы все это поймете, и почему вообще, откуда они появились и для чего они нужны. А для начала хочу сказать, что каждый из вас может написать в комментариях тема или вопрос, который его интересует, вот как по данному, то есть и уже завтра получить на него развернутый видеоответ, то есть. И для начала хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки, особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала, и чем больше будет лайков, тем будет больше интересных познавательных видео для вас. Поэтому можете даже прямо сейчас нажать на лайк. И мы начинаем. Откуда вообще пошла вот эта тема автопроизводители, ВАЗа? Вот это придумали эти движения с поршнями и шатунами. Когда разрабатывались там в 80-х годах, грубо говоря, восьмерка, разрабатывались совместно с Porsche, но об этом я сниму отдельное видео. В те времена строили как? Чтобы было крепко, просто, надежно. То есть, поэтому будем брать, вот, к примеру, восьмерку, потому что все вот эти приоры, гранты, и пятнашки, все, десятки, это все та же самая восьмерка и тот же самый двигатель, просто его модернизировали. То есть, основа одна и та же. Восьмерочный шатун, то есть восьмерочный поршень, которые с одного вида вроде как бы немного громоздкие, но при этом они выдерживают очень большие нагрузки. То есть восьмерочный шатун, он же и десяточный шатун, на турбомоторах проверяли люди, выдерживает по 500 лошадей родной шатун. То есть реально там в него большой запас прочности то есть заложен. Так же само поршня, то есть у меня допустим там двигатель крутит боевой 16-клапанник 8, то есть 8-клапанник крутит 8500 оборотов, 16-клапанник 9500 оборотов. И это все держит на родных поршнях, на родных шатунах, то есть есть очень большой запас. И как пошло? Автопроизводители начали мудрить с этими двигателями, давайте что-то придумаем новое, давайте осовременим его, начали там косить уже там под иномарочные двигателя, то есть пытаться улучшать РС, то есть крутильность двигателя, делать больше длину шатуна, для того, чтобы двигатель был оборотистый, легче шатун, поршень более легкой, типа более правильной формы, то есть если вы вот посмотрите там, допустим, вот на приоровский шатун и там на восьмерочный обычный, конечно, там типа тот более правильной формы, это все, да, хорошо, то есть палец поршневой пошел тоньше, не 22 мм, а 19 мм, более там короткий, то есть чтобы вес, поршень тоже более правильной формы и вес поршня, это все хорошо, это все красиво. Но автопроизводители не учли один момент, для кого они делают эти автомобили и кто их будет делать. Сейчас вы все поймете, в чем закрывается секрет весь. Первый момент. То, что длину шатуна увеличили, это хорошо. Поршень облегчили, это в принципе хорошо. Но они типа попытались построить более оборотистый двигатель. А мы что, автомобили строят не для спортсменов, а для обычных людей. То есть тот, кто хочет наваливать, он и так построит. Ну а с другой стороны, про крутильность у меня на обычном шатуне 9500 оборотов. Но суть не в этом. То есть они типа убили этим самым, то есть частично как бы тягу на низах, сделав его оборотистым. И не каждому это надо. То есть это первый момент. Второй момент. Запчасти у нас все делают относительно с говна, плохого качества. То есть те
поршня и те шатуны, они разработаны, может, и правильно, то есть, но запаса прочности у них нет, потому что делают с плохого относительно металла, плохо обработка, то есть у них нет запаса прочности, такого как разработка конструкции правильная, но запас прочности не положен. Это первый момент. И второй, самый основной момент. Это не работает, потому что это мы будем ездить на говне, заливать туда говняное масло, ездить на говняном бензине. Это двигатель, то есть будем менять масло раз в 15-20 тысяч километров, будем постоянно этот двигатель перегревать. То есть, поэтому не будет работать это. Почему не ходят вот это все? Потому что оно, опять же, не рассчитано на нас. То есть, потому что, чтобы это все работало, надо, чтобы это все было сделано с хорошего качественного металла, хорошо обработано. То, что они там всунули маслофорсунки, которые, во-первых, как видео про маслофорсунки можете посмотреть на главной странице, нажать на все видео, там найдете ответы на все вопросы, есть видео отдельно маслофорсунка, которая забирает давление с двигателя, и ничего хорошего нет, типа якобы там охладить поршень. Так вот, поршень тот меньшего размера, соответственно, меньше юбка, меньше теплоотдача, то есть теплообмен с гильзой, то есть теплоотдача на гильзу, чтобы забирать тепло от поршня. То, что там форсунка на него там брызнула, это до одного места. Большой восьмерочный поршень, или десяточный, или 12, или там тайговский, они, грубо говоря, это один и тот же поршень, только форма камеры сгорания сверху разная. Все. А так по параметрам они полностью одинаковые, взаимозаменяемые. У них больше вот эта юбка, и не надо там юбки обрезать, а про то, как правильно облегчить и поршня, и шатуны, у нас будут отдельные видео, и следующее видео как раз будет о поршнях, и там я расскажу, как правильно их облегчить. Так вот, хуже теплоотдача, и соответственно идет перегрев, износ и двигателя, то есть я имею в виду и поршня, и износ хона, и стенки цилиндра, и всего остального, то есть и кольца не живут, могут лопать, и перегородки. Плюс добавляем к этому галимое масло, как зачастую пришел, купил самое дешевое, думает, что он купил новое масло, значит оно хорошее, меняет, или вообще вот эта мода доливать, не слил масло, а долил, думает, что он его поменял, бодягу на бодягу залил. Непонятно какие-то охлаждающие жидкости, система охлаждения нормально не работает, и потом типа, что оно все не сыпет, не работает, а сыпется, потому что оно не будет работать. Параметры хорошие, да, параметр шатуна, там поршня хороший, но два момента: из говна сделано и неправильно эксплуатируется, оно ходить не будет. Дальше. То, что многие, сейчас пошла мода, там и классиководы, и переднеприводные вазы, там для тюнинга, типа там сувать туда, типа, чтобы оно там крутилось, оборотистый двигатель. Да вы, если крутанете этот шатун из поршнем, у которых нет запаса прочности, даже если вы туда зальете там хорошее масло и все дела, то есть вы крутанете его в оборот, и он не выдержит таких нагрузок. То есть крутаните его за 9000 половина оборотов, не просто там в холостых, или дайте на поршень нормальную нагрузку, зарядите нормально цилиндры, и тот шатун вылетит и убьет соседскую собаку. То есть, соответственно, оно не будет держать, там нет запаса прочности. И теперь итог этого всего. Для повседневного в этом нет смысла, потому что нет запаса прочности, ресурса, и оно вам ничего не даст, кроме потери тяги на низах. То есть, а для спорта оно не катит, потому что нету прочности, оно просто у вас не выдержит и развалится. Я знаю, что сейчас многие начнут там писать в комментариях, там вот у меня там боевой двигатель, там это все стоит. Нет у тебя боевого двигателя, потому что если у тебя был бы боевой двигатель настоящий, там бы стояли бы кованые как минимум поршня и шатуны. Если ты хочешь такие параметры изменить, да, там удлинить длину шатуна, там легче сделать. Хотя, допустим, вот у меня, я облегчил и родной шатун, и там, и поршень, и расскажу, как это можно бюджетно сделать. А если типа нету денег на кованые поршня и шатуны, и туда засунута гранта вот эта поршневая, там шатун, оно не выдержит. Если там крутить его до 7, там 7,5, да, оно еще выдержит. Но если нормально крутануть, не в холостую, а под нагрузкой, оно развалится все.
и не будет. Может 1-2 заезда выдержит, там, ну пару заездов, но запаса прочности не будет. Я, допустим, на своем низе долблю годами, то есть 10 лет там наваливаю на 8-клапаннике боевом, на 16-клапаннике там лет 5. И это все держит, без всяких проблем разбираю, ничего не износа, и все нормально ходит. Поэтому я же говорю, нужно понимать, что для чего и как делается. А я напоминаю, что я занимаюсь доработкой головок блока. Каждый из вас может прислать свою головку блока на доработку. На канале есть много видео, детальных обзоров о доработке и головок блока, и карбюраторов. Кому интересно, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Можете звонить напрямую, всегда на связи, и заказывайте. Есть какие-то вопросы, пишите в комментариях под видео. Все вопросы читаю, все комментарии по возможности, на все стараюсь отвечать. Также прямо сейчас можете написать в комментариях, на какую тему вы хотели бы увидеть следующее видео. Самые актуальные буду снимать в первую очередь. Кому понравилось данное видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, кто еще не подписался, жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Потому что сейчас YouTube поменял свои логарифмы, то есть и соответственно для того, чтобы получать уведомления, нужно не только быть подписанным на канал, но и нажать на колокольчик, который находится под видео, возле ярлычка подписка, есть колокольчик, нажимаете, вам будут приходить уведомления. Или на главной странице канала, тоже возле ярлыка, есть этот колокольчик, потому что за день выпускаю очень много видео с полезной информацией, и можно много интересного чего пропустить. Делитесь данным видео со своими друзьями, для того, чтобы канал развивался быстрее, и тогда будет больше познавательных видео для вас. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.